Всем здравствуйте. Тема, у кого такие вот деревянные полы, я думаю, у всех есть проблема с тем, что они бывают со временем скрипят. Так вот, как я находить, скажем так, туда, где надо подкрутить, подвертеть, чтобы не поднимать доски. Самый лучший способ найти старые гвозди, где вот в полах, особенно если краски тут тонна залита, и ты не найдешь никак гвозди. Самый лучший способ это вот такой вот магнит. Ну, у кого побольше, у кого у меня маленький. И вот таким магнитом вот просто вводишь. И получается вот тут вот, допустим, уже гвоздь был. Дальше там вводишь, и вот тут вот получается, ну там дальше я уже находил. Дальше там вон магнит здесь вот уже двигается. Уже не двигается, прилип. То есть я понимаю, что здесь уже вот она идет. У нас идет здесь перепалка вот эта вот. И правильно будет здесь вот где вот скрипит, там надо будет просто подкрутить саморезами длинными вот такими вот. Вот я ими их закрутил, вот, и скрип полов ушел. И не пришлось поднимать ни одну лагу.